Всем привет, ребята! Сегодня я буду снимать ролик. Подождите, пожалуйста. Посмотрим, фильм смотрит. Сегодня мы будем снимать ролик технология. У меня сломаны машинки. Смотрите, вот эту я уже начал скотчем тут делать. Давайте продолжим какую-нибудь машинку. Я скотчем опять заполняю и там чиню. Отвертки у меня есть что-нибудь сегодня. Крутить будем. Такие вот батарейки, шурупики. Мы красить будем. Я засниму, смотрите, вот такой у меня рабочий столик. Прикольно. Так. Мужики, давай. Так. Это я не понимаю, а как камеру-то поставить? Все. Подождите немножко. Я пока тут все. Машинку уберем. Вот отверточки тут. Шурупики. Вот. И батарейки. Чтобы поближе. Вот так. И машина, соответственно, такая. Без капота. Ну, вот это я уже говорил. И Toyota. Без колеса. Не знаю, найдем сегодня колесо или нет. Линейка. Ну, машина не сумеется. Я свертки тут. Давайте начнем. Па-па-па-па-дым. Это машинка. Это Toyota, Toyota сломалась. Зашурупим? Зашурупим. Ух ты, Toyota-ушка. У нас сломалась Toyota. Смотрите, какие. Смотрите. Вот сюда шурупик вставляем. Блин! А что он не вставляется? Или я не туда? Не помню. Ставлю шурупы. Это год выйдет, наверное. Все, вставим. Ну и вам это, конечно, видно, к сожалению. Ну, зато... Подожди. Вот, зашурупливаю. Ничего, она не двигается. Давайте возьмем какую-то еще отверточку. Вот эту. Ладно. Йотой мы разобрались. Механички. С этой точкой надо разобраться, конечно. Ладно, придем к вот этой. Вот эту я уже починю, понимаете. Позицию не потерять. Пошлите испытаем ее. Надо колеса так. Смотрите. Компьютер поставлю. А никто не против, если я выключу свет. Вот так. Все хорошо. Смотрите.
Вот машинка. Вот. Колесо вот здесь выпрямляем. У меня здесь без шины. Не открывается, потому что я здесь скотчем задел. Пошли смотреть. Эксперимент номер 1. Сейчас проверим. И давай уже. Маш. Нет. О, врезалась. У меня колеса не работают, что-то встыкается, я не понимаю. Может, у них там проводы какие-то. Смотрите, ребятки. Вот это у меня штука. Вот это оторвалась, я ее перешурупил. В принципе, нормальная машинка, так машинка. Мы ее отшлифовать хотим. Краску привезет из гаража нашего. Машинку уберу. Что нам с вами еще поделать? Так, давайте посмотрим на машинку. В принципе, машинка нормальная. Даже крутая. Чтобы мне поделать с вами. Обход мы с вами уже делали. А напишите в комментарии, мы делали обход в... Дайте в чем? Конечно, в балконе. Нет, туда не пойду, потому что там холодно. Там нельзя выходить. Короче. Что такое? Ладно. Не хочете поиграть в Майнкрафт? Нет. Что нам с вами поделать? Смотрите, у меня аниматроники, тут все дела. Мотоцикл есть. Вот. Вот Кристины, кровать моей сестры. Короче, что будем с вами делать? Смотрите, вот я люблю пазлы собирать. Вот, где пазл. Тут у меня уже гардеробная вот такая. Нормально. Так, сейчас посмотрим. Смотрите, вы видели или нет? Да. Смотрите, вот у меня картинка такая. Я здесь собираю пазл. Компьютер. Знаете что? Вон там Даня живет. Ну, вам, наверное, не видно. Вон там. Там моя подруга живет. Вон в том домике. Видите? Такой цветной домик. Знаете что? Подождите.